Коть, ты чё? Род Пот. Он мой. Мужской род. Род Пот, он подставка. Для удилища. Подставка, она моя. Женский род. Получается, он трансгендер. Ну и хрен с ним. Это понятно. Но я мужик. Он мой. Мужской род. И я в то же время некая субстанция на планете Земля. Субстанция, она моя, женского рода. Получается, я род Пот? Может, пойдем выпьем? А пойдем.